Глубоко уважаемый президиум, коллеги, в связи с постоянно растущим дефицитом донорской кадаверной роговицы, невысокой эффективности пересадки роговицы при некоторых видах бельм, актуальным и все более актуальным остается вопрос поиска альтернативных материалов для кератопластики. На сегодняшний день наиболее широко в качестве аналогов донорской роговицы Используется амниотическая оболочка, ксенороговица, кератопротезы. Однако применение амниотической оболочки и ксенороговицы ограничено и возможно только для биологического покрытия роговичных дефектов. Использование кератопротезов ограничено бельмами, не показанными коптической пересадке роговицы. В последние годы, в связи с достижениями тканевой инженерии, все больше внимания уделяется вопросу синтезирования материала инвитра, который можно было бы использовать в качестве аналога донорской человеческой роговицы. Требования к такому трансплантату представлены на этом слайде. Это должен быть гидрогель на основе коллагена, устойчивый к действию коллагеназ. Он должен стимулировать регенерацию собственной роговичной ткани, не вызывать... Иммунных реакций, а его оптические, химические и физические свойства должны быть сравнимы с человеческой роговицей. На сегодняшний день разработаны принципы синтеза такого гидрогеля. Его получают на основе высокоочищенных коллагенов первого или третьего типа. Источниками коллагенов может быть коллаген свиньи, рекомбинантный человеческий коллаген, крысины. Концентрация коллагена в геле, которая может быть достигнута на сегодняшний день, это 10-14%. Для повышения прочностных свойств и устойчивости к биодеградации гидрогеля применяются поперечная шивка коллагена, коп, полимеризация и создание взаимопроникающих сетей с помощью различных химических реагентов. Несколькими группами биохимиков в Швеции и в Канаде синтезированы такие имплантаты, аналоги стромы человеческой роговицы, которые по химическим и оптическим свойствам были эквивалентны человеческой роговице, а по прочностным свойствам в 2-4 раза ее слабее. Эти имплантаты не вызывали реакции отторжения при трансплантации в роговицу экспериментальных животных, прорастали нервами и кератоцитами из роговицы реципиента. Целью нашей работы в связи с актуальностью и перспективностью этой проблемы было получить свой аналог стромы донорской роговицы, смоделированной из поперечно шитого коллагена, изучить его свойства инвитро и оценить переносимость инвива. Имплант был синтезирован путем поперечной шивки кросслинкинга свиного коллагена первого типа, карбодиимидом и N-гидроксициномидом. Рефракционные свойства полученного импланта инвитро оценивались на рефрактометре АБ. Механические свойства оценивались по переносимости наложения на него 12 узловых швов, как при пересадке человеческой роговицы. Переносимость инвива оценивалась после интраламилярной имплантации синтезированных гидрогелей в роговицу кролика, прооперировано 8 глаз 8 животных. Оценивалось состояние роговицы импланта, васкуляризация роговицы. Сроки наблюдения за животными составили один год. В эти сроки была произведена световая микроскопия роговиц королей после окраски гемотоксилина и Что же было получено? Главный результат то, что нам удалось синтезировать. По этой технологии имплант, который был достаточно прочным, он мог быть фиксирован. 12 швами при моделированной частичной послойной пересадке роговицы на изолированном кадаверном человеческом глазу. Его толщина была порядка 500 микрометров, рефракционный индекс немножко ниже человеческой роговицы. Единственным относительным его недостатком было то, что он не был полностью прозрачным, в нем сохранялись точечные включения воздуха. Интраламеллярная имплантация аналога роговицы в роговицу кролика прошла достаточно успешно. Трансплантация сохранял свою прозрачность на все сроки наблюдения на всех глазах животных. Васкуляризация роговицы наблюдалась только в области швов. Помутнение поверхностных слоев роговицы наблюдалось на двух из восьми глаз на протяжении первой недели. В отдаленные сроки ограниченное облаковидное помутнение в поверхностных слоях роговицы сохранилось на одном из восьми прооперированных глаз. И клиническое реактивное течение после имплантационного периода подтверждено гистологическими исследованиями. На этом слайде представлены фото роговицы кролика сразу после имплантации. Через год после операции виден роговица кролика абсолютно прозрачная. А сам имплант, можно его границы отмечены стрелками, можно определить только по точечным включениям воздуха. И на гистологическом препарате мы видим имплант в слоях стромы роговицы без сосудов и клеточных элементов, признаков воспаления. Какие выводы мы можем сделать на сегодняшний день? Мы получили прототип искусственной роговицы путем образования химических связей между молекулами коллагена, которые обладают оптическими и механическими свойствами, схожими с роговицей человека. Его реактивность и длительное сохранение в строме роговицы свидетельствует о перспективе дальнейшего изучения и клинического использования коллагеновых имплантов в качестве материала для кератопластики. Спасибо за внимание.